Так, это видео для регионов. Вы получаете камин, уже приклеенный с мраморной столешницы. Хочу рассказать вам, как его переносить. Так, центр тяжести у нас находится где-то вот здесь, да? Поэтому мы одной рукой беремся здесь, второй здесь. Ну, вы на поддоне получаете камин, освободите всю лишнюю упаковку, что не надо. Так, и стоя ставьте его, ну, чтобы не лежа, а стоя. Так, ну давай возьмемся, покажем. Так, так, наклоняем и беремся вот таким планом и переносим. Ставим. Так, подошли мы к дверному проему. Поставили. На дверной проем залазить вниз. Беремся одной рукой вот здесь, сзади у нас где угодно, где вам удобно. Беретесь, приподняли и проходим в дверной проем. Дверной проем прошли, опять взяли и принесли куда надо. Все, и устанавливаете камин на место. После этого вставляется очаг. Топливный блок. И все, камин готов к применению. Можно заливать топливо и подзажигать. Все, никаких больше трудностей в установке камина нету. Так, ну еще вот здесь я делаю с нависанием, чтобы при перевозке я поставил вот эту. Здесь шурупчиком открутите при транспортировке, чтобы у нас камин лежал. Камень не на весу висел. Освободите и все. Больше никаких сложностей по доставке нет. Ну все, ждем заказов.